Рождественский сюрприз. Да, деточка? Ты моя хорошая. Не бойся. Не бойся, зайчик, не бойся. Не бойся, солнышко. Я не знаю, сколько она пролежала в коробке под забором. Мне соседка сейчас постучала в ворота и сказала, что там стоит коробка. И я пошла. И вот такая малышка. То ли она с утра там лежит, то ли с ночи. Потому что положили не под калитку, а положили в дальний-дальний конец забора. На границе со мной и соседкой. Вот такой скелетик. Вот такая малышка крошечная. Видно, что она тоюшка. Скорее всего, метис русского тоя. Да, деточка? Ты моя красивая. Моя хорошая девочка. Девочка моя маленькая. Красивая девочка. Да, будешь кушать? Давай, солнышко, не бойся. Не бойся, я тебя не обижу. Маленькая, перепуганная. Деточка моя. Ложись, солнышко. Я занесла ее в ванну, потому что здесь очень тепло. Сейчас она немножечко согреется, отойдет. Потом будем знакомиться с другими. Да, детка? Маленький мой. Посмотри сюда. Ты моя красивая. Ласточка моя. Маленькая моя. Не бойся. Я тебя не обижу. Я тебя не обижу. Маленький мой ребенок. Солнышко мое. Нет, она просто очень грязная. Она не побитая. Но вроде бы ран на ней нет. Просто очень истощена. Очень сильно истощена. Скелет, конечно, жуткий. Да, малышка, все будет хорошо. Все будет хорошо. Котик мой хороший. Маленькая вот такая. Вот за что? Вот таких малышей. Вот их-то за что? Молоденькая девочка, зубки. Вообще молоденькие зубки. Беленькие хорошие зубки. Она вообще маленькая. Ложись, солнышко. Ложись, я тебя укрою. Не бойся, ложись. Опа, ложись. Вот так. Не бойся, детка. Не бойся. Зайчик мой. С Рождеством, лохматая душа. С Рождеством, детка.